Здравствуй, солнце, здравствуй, день весенний. Торопитесь, мой родимый край, ты ж земля большого песнопения, их по-братски песнями встречай. Песни в утро звонкими лучами в седине могучих гор сверкни, расплеснись цветущими садами, счастьем жизни край мой озари. В облака вплетаются тропинки, солнце гладит мир по голове. Я пером макаю блеск росинки и стихи пишу на синеве. День счастливый, в гости к нам идущий, птичий гомон на руках неся. Ты ворвешься в дом ко всем живущим и вольешь им новый свет в глаза. И тебе протянут горцы чашу, что с краями добрых дел полна. Ты тогда узнаешь щедрость нашу, как во все былые времена. Горная дорога, та, что мчится выше белых облаков. Расскажи, родная, о своих тревогах, ты раскрой таежных царства мне следов. Расскажи ты мне о путниках мятежных, чьи следы не скроет пелена времен, чьи стихи ныне тут живут, как прежде. Вспомни их Кавказу дружеский поклон. Расскажи о песнях старика седого, что под скрип колес арбы он пел в слезах. О мечте поведай горца молодого, о большом желании видеть свет в горах. Вспомни, мать, что молча стоя у дороги, ожидает с битвы милых сыновей. Отчего ж так рано, посидев до срока, постарело в горе столько матерей.
почему молчишь ты серыми губами? Шевельни, прошу я, слово хоть скажи. Ты ведь от рождения дружишь со следами, вновь тома следов ты перевороши. Но молчит дорога, все спешит куда-то, нету ей покоя, нету ей конца. Путника лишь ветер, как родного брата, обнимает звуки песни, разнося. Население было сплошь неграмотным. Национальности, не имевшие своей культуры, за 50 лет советской власти стали на один уровень по развитию образования вместе со всеми народами нашей страны. А у нас в крае в 230 различных учебных заведениях народности Карачаево-Черкесии изучают не только родной язык и русский язык, но также изучают иностранные языки. Английский, французский, итальянский, where the poor children grow fruit, vegetables and flowers. Even in the far north, more and more of the schools have gardens, and the boys and girls get a lot of vegetables and fruit in autumn. It is difficult to grow fruit trees in the far north. Spring comes only in May, and the summer... И вспомните, какой сказки относится эта картина. Начинай сказку на карачаевском языке. Салды кар турма, турма бег улы болды өсті. Барды кар турман чығарға, тартты-тартты чығара алмады. Продолжай сказку на базильском языке, Зина. Шақырды ит мысықты, мысық шышқанды, шышқан мысықтың артынан, мысық иттің артынан, ит қыздың артынан, қыз абайдың артынан. Продолжай сказку на черкесском языке, Зулета. Хочем сыграть фазежи мибхыр, фазежи дада мибхыр, дада... Дада? Дада балиджам, псорик за хахари, каари балиджа карача. Караш псорик за диари, балиджа карача, псори за усу. Настал последний час ваших школьных занятий. Этот день нас волнует, день начала экзаменов. Пока конверт не раскроешь, думаешь, а как же каждый из них напишет сочинение? Ну, каждый год пишут чудесно. Самое главное мое пожелание, чтобы каждый из вас, и десятиклассники, и восьмиклассники, успешно сдали по всем предметам экзамены.
где-то за горами мой аул. Там поет инжич волною звонко. Вот опять я лег, но не уснул. Вновь зовет к себе моя сторонка. Там о возвращении моем матери поет петух с рассвета. И давно о чем-то об одном разговор ведут свой косы где-то. А когда ночная тишь сойдет на земные сонные просторы, там пойдут в веселый хоровод звезды красотой друг с другом споря. Нет, не хочу, как в вечном сновидении, я черепахой проползать свой путь. Пускай мне жить всего одно мгновенье, в одно мгновенье молнии блеснуть. Я не хочу, как дождь осенний днями, надоедая людям моросить. Мне б в летний зной, бежавший облаками, звенящим ливнем душу всю пролить. Как облака, что свежесть подарили, о тени не жалею о своей. Пусть я уйду, как облака проплыли, оставив людям силы жизни всей. Дорогие ребята, вручая аттестат об окончании средней школы, желаю вам успеха в дальнейшей учебе и труде. Пусть этот документ послужит вам путевкой в большую жизнь. Алина Гада. Поздравляю. Спасибо. Светлана Шинкова. Поздравляю. Мударов Мухаммед. Поздравляю, Мухаммед. Мухце Керим. Поздравляю, Керим. Спасибо. Анурахова Даша. Поздравляю. Спасибо.
Что жизнь без дружбы? Просто свет холодный, без ручейков, ущелья скал седых. А мне любовью вечной, благородной, любить людей и каждого из них.